Когда вы обращаетесь в скорую помощь, вы в глубине души надеетесь, что вот сейчас приедут люди в белых халатах, и если они решат полностью вашу проблему, то точно помогут вам с ней справиться. Но зачастую это не совсем так. Дело в том, что скорая помощь — это та служба, которая, во-первых, должна максимально быстро приехать. Да-да, я сейчас чувствую, что хейтеры напряглись и уже готовы писать комментарии, что скорая не приехала ни в течение 2, ни в течение 3 часов. И такое тоже бывает, я прекрасно об этом знаю. Но все-таки скорая быстро приезжает и быстро доставляет больного человека в стационар для того, чтобы именно там, в стационаре, ему оказали специализированную кардиологическую или неврологическую помощь, проще говоря, разобрались с его проблемой. Скорая же помощь, она заточена на то, чтобы в неотложном режиме помочь решить ситуационную какую-то проблему. Ну, например, снять гипертонический криз, снять острый приступ очень сильной боли, понять, есть ли у человека инфаркт или инсульт. Это тоже, кстати говоря, функция скорой помощи, потому что хороший врач скорой помощи, обладающий широким кругозором, опытный человек, сможет увидеть, куда отправить этого пациента, в неврологию или в кардиологию, или, может быть, его оставить дома. Но если мы посмотрим на, что называется, укладку скорой помощи, то мы увидим, что практически все препараты так или иначе заточены на неотложку. Ну, например, быстро снять артериальное давление. Или, наоборот, поднять артериальное давление, когда оно упало до очень низких цифр. Помочь справиться вот в этот момент с болью, где-то помочь справиться с острой тревогой, с панической атакой, провести дифференциальный диагноз, сделать электрокардиограмму и понять, что у человека есть инфаркт или нет такового. И вот здесь, казалось бы, так все хорошо и точно мы определили, такие регламенты, есть работа врача скорой помощи, регламенты, сколько времени на доезд, на оказание медицинской помощи больному человеку. Но в жизни все бывает намного сложнее. Кстати, зачастую в машине скорой помощи сейчас нет врача, есть фельдшер. Эта бригада скорой помощи фактически вас может только довести до стационара, где там будут с вами работать уже врачи. Но вернемся к ситуации, когда, например, у вас вдруг сильно заболела голова. Так сильно, что вы вынуждены обратиться в скорую помощь. И вот приезжает врач. Что вы должны ему сказать? У меня так сильно болит голова, как никогда раньше не болела. Если это действительно так. Потому что практически у всех моих зрителей, да и у меня тоже, беспокоит, появляется головная боль, но я с ней справляюсь, я понимаю, что это мигрень или головная боль напряженного типа. На эту тему у нас, кстати, есть разные ролики, и вы можете их посмотреть на нашем YouTube-канале. Но когда головная боль настолько сильная, что вы не можете поднять голову, и вы понимаете, что вы впервые в жизни чувствуете головную боль такой силы, да плюс еще что-то с вашей речью, что-то с вашей рукой или ногой, которая плохо двигается, вот это повод забить тревогу и немедля, еще раз повторяю, немедля вызвать скорую помощь, потому что это, возможно, развитие инсульта сейчас в этот момент идет у вас. На эту тему у нас тоже есть ролик, посвященный и профилактике инсульта, и первым признакам инсульта, потому что это очень коварное заболевание. Приезжает скорая помощь, смотрит вас, делает классические пробы. О них я тоже рассказывал на YouTube-канале, когда, например, вы вытягиваете руку, и одна из конечностей опускается быстрее, чем другая. Классический симптом, говорящий о том, что, возможно, у вас развивается нарушение мозгового кровообращения. Но вдруг, к моменту приезда скорой, у вас все нормально стало. Повод ли это к тому, чтобы отправить обратно врача скорой помощи? Нет. Я вам рекомендую, если уж у вас, например, утром возникла слабость внезапная в руке и ноге, вы обеспокоились этой проблемой, вызвали скорую помощь, она приехала, и вдруг у вас исчезла эта слабость, вы все-таки поедьте с этой машиной скорой помощи в неврологический стационар, чтобы вас там понаблюдали, провели МРТ или РКТ, понаблюдали вас в течение нескольких часов в стационаре, в приемном покое, и если вдруг все в порядке, вас отпустят, конечно. Но лучше перестраховаться, чем недостраховаться. Это важно.
Несколько примеров в моей практике было таких, что пациента скорая помощь возила из одного стационара в другой, в третий. У него были реальные проблемы с развившимся субарахноидальным кровоизлиянием, которое не диагностировалось на этапе скорой помощи. На эту тему, кстати, был у нас ролик, я рассказывал об этой проблеме достаточно подробно. Посмотрите, пожалуйста, его внимательно, и вы поймете, что не всегда все так однозначно. Следующий пример из жизни. Человек работал в саду, много работал, и после этой тяжелой физической нагрузки у него появилась боль в шее, в спине, как он посчитал. И он подумал, это, наверное, из-за моей нагрузки, из-за моей лопаты я перегрузился. Но очень хорошо, что родственником этого зрелого пациента был врач. Дочка его была врачом, которая обратила внимание, что степень, сила боли в шее и необычная локализация и иррадиация этой боли, как мы говорим, то есть боль не только была в шее, как он считал, в шейном отделе позвоночника, но и отдавала в руку, под лопатку, заставили ее обратиться в скорую помощь, сделали ЭКГ, и уже дома был зафиксирован трансмуральный, тяжелый, серьезный инфаркт миокарда. И скорая немедля отвезла этого пациента в кардиологический стационар, где ему спасли жизнь, провели стентирование, восстановили кровообращение в соответствующем сосуде. Когда вы разговариваете с врачом скорой помощи или с фельдшером, у которого нет высшего медицинского образования, вы должны объяснить максимально подробно, четко, расписать, разложить свои жалобы. Следующий пример. У вас гипертонический криз. Вы страдаете гипертонической болезнью долгое время. Не рассчитывайте, что скорая помощь вылечит эту гипертоническую болезнь. Максимум, что она может сделать, дать вам таблетку капотена, сделать укол, сбросить это давление. А вот дальше вы должны обратиться либо в свою поликлинику, либо в медицинский центр к опытному кардиологу или терапевту, который подберет соответствующую терапию. Гипотензивную терапию. Ведь ваш гипертонический криз или частые гипертонические кризы – это признак того, что ваша гипотензивная терапия, направленная на определенный уровень, создание определенного уровня артериального давления, несостоятельна. То есть появление этих кризов, частых кризов в вашей жизни, это значит, что не так подобрана ваша гипотензивная терапия. Может быть, доза не та, может быть, надо добавить препарат, может быть, поменять этот препарат, может быть, вы что-то делаете неверно в дозировках и в приеме этих лекарственных средств, поэтому врач сделает необходимые изменения в вашей терапии, потому что артериальное давление должно находиться в определенном коридоре. Но это можно сделать уже при плановом осмотре, при плановых посещениях к врачу-кардиологу с вашим, кстати говоря, дневником артериального давления. И еще хочу подчеркнуть, вот у нас на YouTube-канале нашей клиники размещены, и на сайте нашей клиники размещены ролики, в которых врач-кардиолог объясняет, как правильно мерить артериальное давление. Да-да, 90 с лишним процентов пациентов с гипертонической болезнью неверно измеряет артериальное давление. Посмотрите, пожалуйста, этот курс, он вам поможет правильно мерить ваше артериальное давление и принести истинные цифры вашего артериального давления к кардиологу, чтобы он уже мог там как-то этой информацией оперировать. И меряете ли вы артериальное давление? Измеряете ли вы артериальное давление? Никакой разницы в данном случае в словах. Это обращение к моим хейтерам, которые следят за грамматическими и орфографическими ошибками. Главное, делайте это правильно. И тогда вы поможете и сами себе, и доктору, который вас наблюдает. Еще про давление. Ситуация. Приезжает скорая помощь, меряет артериальное давление, оно зашкаливает, высокие его цифры, врач дает вам таблетку, и, о чудо, через 1-2 минуты давление падает до нормальных цифр, и вы говорите, как хорошо, мой гипертонический криз купирован. Так вот я скажу, никакого гипертонического криза у вас не было. Это ситуация совершенно другого рода. Дело в том, что через 1-2 минуты перорального приема, когда вы проглотили таблетку, ни один, даже самый хороший препарат не может начать действовать. Это просто физически невозможно. Есть вариант под язык,
Там быстрота действия намного выше, но чаще всего вам дают таблетку, вы ее проглатываете, и вдруг говорите: о, через 1-2 минуты все классно, у меня нет артериальной гипертензии, гипертонический криз купирован. Это тема совершенно другого разговора. У вас, скорее всего, была паническая атака, и когда приехал человек в белом халате, что-то сделал с вами, какую-то манипуляцию, сделал ЭКГ, видим, инфаркта нету. Хорошим, спокойным голосом с вами поговорил, успокоил вас, дал таблетку, и все. Это тема совершенно другого разговора. Скорее всего, это тревожное расстройство, сопряженное с теми самыми паническими атаками. И, кстати, у нас будет ролик на тему, посвященную, как действуют разные препараты, насколько быстро они действуют при разных путях введения. Посмотрите, пожалуйста, на YouTube-канале этот ролик, этот выпуск. Ну и теперь, как сделать так, чтобы люди в белых халатах или люди в синих костюмах с надписью «Скорая помощь» на спине забрали вас в ту самую искомую больницу, желанное вам неврологическое, кардиологическое отделение, чтобы вам там наконец начали оказывать специализированную медицинскую помощь. Что сделать? Первый очень важный момент. Вы должны аргументированно, четко проговорить о своих жалобах. Либо, если идет речь о вашем родственнике, не упустите важных деталей. Например, когда мы говорим об инсульте или предполагаем этот инсульт, посмотрите еще раз, говорю об этом, ролик на тему инсульта и первых признаков его на нашем YouTube-канале. Вы увидели слабость в руке и ноге, нарушение речи или нет этой проблемы, но есть сильная головная боль, страшная головная боль с рвотой, и ваш родственник отвечает, разговаривает не впопад. Вот это все должно быть подчеркнуто в вашем диалоге с врачом. А не так. На что вы жалуетесь? И на что вас жалуется папа или мама? Голова у него болит. Ну вот вам таблетка от головной боли. Мы поехали. Не так вы должны сказать. Головная боль очень сильная, если она действительно таковой является. Рвота есть. Разговариваем с нашим папой, а он нас не понимает. Может быть, это инсульт? Вы можете рассказать о своих жалобах, что вам очень плохо, и сказать: пожалуйста, окажите мне медицинскую помощь или отвезите меня в стационар. Но вдруг скорая помощь вам отказывает в помощи. Приезжает вторая, третья скорая помощь, и опять то же самое. Есть соответствующая горячая линия Росздравнадзора, и вы можете второй способ обратиться самостоятельно в дежурную больницу. В каждом городе она есть перечень этих дежурных больниц по так называемому самообращению. Сразу в приемный покой вы приходите и излагаете свои жалобы, и там уже проводят тот самый скрининг вашего состояния по принципу «лучше пере, чем не до». Лучше перестраховаться, чем недооценить собственное состояние здоровья. И я вас очень прошу, если появились серьезные феномены, как то не снимающееся долгое время артериальное давление, гипертонический криз, скажем, за 200 идет, и он не снимается в течение нескольких часов. Вы испытываете странную, сильную боль, головную боль, боль в спине, боль в сердце. Обратитесь за помощью к скорой помощи, именно так, тавтология, за помощью в скорую помощь, чтобы они оказали ту самую помощь и оказались вовремя около вас и отвезли вас в специализированное медицинское учреждение, потому что иногда промедление смерти подобно, в прямом смысле этого слова. Берегите себя, будьте здоровы. До новых встреч.